Каждую ночь ты исчезаешь из реальности на несколько часов. Сознание, которое весь день воспринимало мир, принимало решения, формировало мысли, просто отключается. Утром ты просыпаешься и считаешь, что прожил обычную ночь. Но на самом деле эта часть жизни исчезает без следа. Если сложить все время, которое человек проводит во сне, получается цифра, которая звучит почти абсурдно. Около 25 лет жизни. Четверть века в состоянии, в котором ты не думаешь, не действуешь и не осознаешь происходящее. Во время глубокого сна мозг почти полностью отключает механизм формирования воспоминаний. События могут происходить, тело дышит, сердце работает, мозг остается активным. Но личность, которая могла бы это запомнить, временно исчезает. С точки зрения сознания это выглядит как провал, будто часть жизни просто вырезана. Иногда это особенно заметно. Я ловил себя на мысли, что ночь исчезает почти как монтаж в фильме. Закрываешь глаза и кажется, что проходит несколько минут, но когда смотришь на часы, прошло уже 7 или 8 часов. Целый фрагмент времени просто исчез. Если задуматься, это довольно странная особенность нашего существования. Переход в сон – это не про расслабление. В мозге происходит серия очень точных переключений. Системы внимания постепенно снижают активность. Любые области, отвечающие за контроль и планирование, начинают затихать. Сигналы от внешнего мира фильтруются все сильнее. И в какой-то момент связь между мозгом и окружающей реальностью становится минимальной. Мир продолжает существовать, но для тебя он временно исчезает. И это не редкое исключение. Это один из самых стабильных ритмов жизни на планете. Почти все сложные животные регулярно проходят через это состояние. Каждый день, на протяжении миллионов лет эволюции. Странно то, что эволюция обычно избегает подобных уязвимых моментов. Животное не может реагировать на угрозы и защищаться. Но, несмотря на это, сон существует у большинства живых существ. И это наводит на довольно неудобный вопрос. Если эволюция крайне редко сохраняет бесполезные механизмы, зачем природе понадобилось состояние, в котором разум регулярно исчезает? И если смотреть на это так, сон начинает выглядеть не как отдых, а как один из самых странных и рискованных механизмов биологии. Потому что в природе потеря сознания обычно означает одно – опасность, иногда смертельную. И тогда вопрос, который запускает все наше расследование: почему же тогда почти все животные на планете делают это каждую ночь? На уровне эволюции это критическая ошибка. Невозможно защититься, невозможно убежать, даже понять, что рядом появилась опасность. Любая система выживания устроена так, чтобы сохранять контроль над окружающей средой. Чем раньше организм замечает угрозу, тем выше его шансы остаться в живых. Поэтому животные развивают острое зрение, слух, реакцию. Они постоянно сканируют пространство вокруг себя. Но каждый день почти все сложные животные добровольно входят в состояние, в котором большая часть этих механизмов перестает работать, а они засыпают. Попробуй представить эту ситуацию в реальной природе. Ночь, лес, травоядное животное лежит на земле и спит. Где-то рядом может появиться хищник, но в этот момент организм почти не реагирует на происходящее вокруг. Если сравнить сон с другими состояниями, он выглядит удивительно уязвимым, иногда даже более уязвимым, чем болезнь. Во время сна мозг резко снижает чувствительность к внешним сигналам. Звуки становятся приглушенными. Зрительная система почти полностью отключена. Система внимания перестает отслеживать происходящее вокруг. Организм остается живым, дыхание, температура, работа сердца продолжаются. Но контроль над внешним миром становится минимальным. Эволюция обычно устраняет подобные слабые места. Любая привычка, которая регулярно ставит организм под угрозу, должна со временем исчезнуть. Но здесь все происходит наоборот. Птицы спят, рептилии спят, млекопитающие спят. Даже те виды, которые живут в условиях постоянной угрозы. Антилопы, например, спят очень короткими отрезками, но все равно спят. Некоторые птицы могут дремать прямо во время перелетов, но полностью отказаться от сна они не могут. Это состояние, без которого организм не способен долго существовать. Если смотреть на это с точки зрения эволюции, возникает странный баланс. С одной стороны, сон делает организм уязвимым, с другой стороны, жизнь без сна оказывается еще опаснее. Эволюция могла бы уменьшить длительность сна до нескольких минут. Могла бы сделать это редким состоянием, но это не произошло. Живые организмы продолжают регулярно входить в это состояние день за днем миллионы лет. И это заставляет задать следующий вопрос. Если сон настолько важен, что природа готова принимать риск быть съеденным, что именно происходит в мозге во время этих часов? Потому что есть один факт, который делает эту загадку еще более странным. Когда организм лишают сна, начинают происходить вещи, которые трудно объяснить. Есть простой способ понять, насколько важен сон. Нужно всего лишь попытаться его убрать. Иногда это происходит случайно.
Ночь перед важным экзаменом, срочная работа, длинный перелет. Одна бессонная ночь обычно кажется терпимой, но уже на следующий день мозг начинает работать иначе. Сложнее удерживать внимание, труднее концентрироваться на простых задачах. Мысли становятся медленнее и менее точными. И это только начало. Если ты когда-нибудь проводил ночь без сна, возможно, знакомо это ощущение. Утром кажется, что все нормально, но ближе к середине дня появляется странная рассеянность. Слова иногда забываются на полуслове, внимание распадается на мелкие фрагменты, мозг будто начинает работать с задержкой. Через 2 суток без сна ситуация меняется еще сильнее. Появляются короткие провалы внимания. Мозг буквально на несколько секунд отключается. Эти моменты называют микросном. Глаза могут оставаться открытыми, человек может даже продолжить движение. Но на несколько секунд мозг фактически переходит в режим сна. Иногда это происходит прямо во время разговора или вождения автомобиля. Если бессонница продолжается, начинают происходить еще более странные вещи. После нескольких суток без сна многие люди начинают видеть то, чего нет. Появляются галлюцинации. Тени начинают двигаться, звуки кажутся реальными, хотя их нет. Иногда возникает ощущение, что рядом находятся люди. В этот момент мозг начинает путать собственные внутренние сигналы с реальностью. Граница между сном и бодрствованием начинает размываться. Но последствия бессонницы не ограничиваются только сознанием. Сон связан с гораздо более глубокими системами организма. Если сон не выполняет абсолютно жизненно важную функцию, то это самая большая ошибка, которую когда-либо совершил эволюционный процесс. Алан Рекшофен. В лабораторных экспериментах ученые иногда изучают, что происходит, если животное полностью лишить сна. Результаты таких экспериментов выглядят не очень. Сначала нарушается поведение, затем начинают страдать физиологические системы, иммунитет падает, температура тела становится нестабильной, и в конечном итоге организм может погибнуть. Это показывает, насколько тесно сон связан с базовыми механизмами жизни. Без сна начинает разрушаться не только внимание или память. Страдает вся система организма. И здесь появляется еще одна странная деталь. Мы довольно хорошо знаем, что происходит, когда сон исчезает, но гораздо хуже понимаем, почему он вообще необходим. За последнее десятилетие появилось несколько научных гипотез. Каждая объясняет какую-то часть этого явления, но ни одна теория пока не описывает всю картину полностью. И чтобы приблизиться к ответу, сначала нужно разобраться в одной важной вещи. Что именно происходит в мозге, когда человек засыпает? Потому что внутри этой ночной активности скрывается первый настоящий парадокс сна. Когда люди впервые начали изучать сон научно, ответ казался очевидным. Сон нужен для отдыха. После дня активности тело устает, мозг устает, и ночью организм просто восстанавливает силы. Эта идея выглядит настолько логичной, что долгое время ее почти не ставили под сомнение. Но когда нейрофизиологи начали измерять активность мозга во время сна, возникла неожиданная проблема. Оказалось, что мозг не отдыхает. Представь обычную лабораторию сна. Человек лежит в комнате, к его голове подключены датчики. Они записывают электрическую активность мозга. На первый взгляд, кажется, человек спит глубоко и спокойно, но если посмотреть на экран с данными, картина выглядит иначе. Мозг продолжает работать, иногда почти так же активно, как днем. Некоторые области мозга действительно снижают активность, но другие, наоборот, становятся более активными. С точки зрения нейронных сигналов, мозг иногда выглядит почти так, будто человек проснулся, но сознание при этом отсутствует. Человек не воспринимает окружающий мир, не может осознанно управлять телом. Возникает странная комбинация состояний: активный мозг, отключенное сознание. И к этому добавляется еще одна деталь. Мозг во время сна продолжает потреблять почти столько же энергии, сколько в состоянии бодрствования. Если бы сон был просто отдыхом, логично было бы ожидать резкого снижения энергопотребления. Но этого не происходит. Нейроны продолжают активно обмениваться сигналами. Сложные сети мозга продолжают работать. Получается странная картина, организм лежит неподвижно, глаза закрыты. Со стороны кажется, что все замерло, но внутри продолжается интенсивная работа, иногда даже более организованно, чем днем. Это означает, что сон, вероятно, выполняет задачи, которые невозможно решить во время бодрствования. Задачи, требующего особого состояния мозга. Состояние, в котором сознание отключается, а тело временно парализовано. Нейробиология пока не дает окончательного ответа, зачем это нужно. Но все больше исследований указывают на то, что ночью мозг выполняет целый набор процессов. Это происходит в строго определенной последовательности. И эта последовательность повторяется каждую ночь. Чтобы разобраться в этом, нужно посмотреть на сон не как на единое состояние, а как на сложную систему фаз и циклов. Потому что ночь устроена гораздо сложнее, чем кажется. И у этой структуры есть своя внутренняя логика.
Сон устроен как последовательность повторяющихся циклов. Каждый из них длится примерно 1,5 часа. За ночь мозг обычно проходит через 4-5 таких циклов, и внутри каждого цикла происходит серия очень разных состояний. Вообразим, что ночь — это не одно состояние, а своего рода программа. Она запускается вечером, и дальше мозг начинает проходить через несколько режимов работы. Каждый из них отличается по активности нейронов, по работе памяти и даже по химии мозга. Эти режимы повторяются снова и снова почти в одинаковой последовательности. Представь этап сна, обычно самый легкий. В этот момент мозг начинает снижать чувствительность к внешнему миру. Звуки становятся менее заметными. Мысли постепенно теряют четкость. Если разбудить человека в этот момент, он может даже не понять, что уже начал засыпать. Затем наступает более глубокая стадия. Активность коры мозга снижается. Нейроны начинают работать в медленных синхронных ритмах. Эта фаза часто называется глубоким сном. В это время организм становится особенно устойчивым к внешним сигналам. Разбудить человека сложнее. Сознание почти полностью отключено. Но спустя некоторое время мозг неожиданно меняет режим. А активность нейронных сетей активно начинает расти. И наступает одна из самых странных фаз сна. Именно тогда у человека начинают быстро двигаться глаза под закрытыми веками. Иногда дыхание становится более неровным. А если посмотреть на электрическую активность мозга, она начинает напоминать состояние бодрствования, хотя человек продолжает спать. Эта стадия получила название REM – сон, от английского «быстрое движение глаз». Во время этой фазы мозг демонстрирует очень высокую активность. Некоторые его области работают почти так же интенсивно, как днем, но при этом тело остается почти полностью неподвижным. Мышцы временно отключаются, активный мозг, парализованное тело и сознание, которое не воспринимает реальность. Самое интересное, что вся ночь устроена как повторение этих разных режимов. Глубокий сон, поверхностный сон, REM-фаза, снова поверхностный сон. И так несколько раз до самого утра. Это не случайное отключение организма, скорее как последовательность этапов, в которых мозг выполняет разные задачи. Среди всех фаз сна REM-сон выглядит особенно странно. Если смотреть на данные электроэнцефалограммы, мозг в этот момент почти не отличается от бодрствующего состояния. А активность коры высокая, нейронные сети интенсивно обмениваются сигналами. Некоторые области мозга работают почти так же активно, как днем. Именно в этот момент происходит большинство сновидений. Если наблюдать за спящим человеком в лаборатории, REM можно заметить даже без приборов. Под закрытыми веками начинает быстро двигаться глаза. Дыхание становится менее ровным. Иногда слегка меняется выражение лица. Со стороны может показаться, что человек вот-вот проснется, но он продолжает спать. В этот момент мозг запускает довольно необычную комбинацию процессов. Одни нейронные системы становятся очень активными, другие, наоборот, временно отключаются. Например, заметно снижается активность областей, связанных с логическим контролем и критическим мышлением. Именно поэтому сновидения часто выглядят странно. Во сне могут происходить события, которые в реальности показалось бы невозможными. Люди могут летать, места могут неожиданно меняться, логика событий становится непредсказуемой, но внутри сна все это обычно воспринимается как нормальная реальность. Одновременно мозг включает еще один важный механизм. Практически полностью отключается управление мышцами тела. Если бы этот механизм не существовал, последствия могли бы быть довольно опасными. Человек мог бы буквально разыгрывать свои сны в реальности, бежать, прыгать, совершать движения, которые происходят во сне, но мозг заранее блокирует большую часть мышечной активности. Тело остается неподвижным, даже если внутри сна происходит бурная деятельность. REM-сон повторяется несколько раз за ночь, и его продолжительность постепенно увеличивается ближе к утру. В первых циклах сна эта фаза может длиться всего несколько минут, но к утру она иногда занимает уже значительную часть цикла. Это означает, что мозг не случайно запускает этот режим. Он делает это снова и снова, и каждый раз в примерно одинаковой последовательности. Организм лежит неподвижно, сознание отключено, но внутри мозга разворачивается сложная активность, словно он временно переключается на другой тип работы. И это вызывает еще один вопрос. Если мозг запускает такую активную фазу каждую ночь, что именно он делает в это время? Потому что есть данные, что во время сна происходят процессы, которые невозможно выполнить днем. И некоторые из них связаны не со снами, а с гораздо более фундаментальной задачей мозга. И если посмотреть на мозг не как на источник мыслей, а как на физический орган, возникает неожиданная проблема. Каждый день он работает с огромной интенсивностью. Около 86 миллиардов нейронов постоянно обмениваются электрическими сигналами. Они потребляют энергию, выделяют химические вещества, запускают тысячи биохимических реакций. Любая такая активность неизбежно оставляет после себя побочные продукты. Отходы метаболизма. В большинстве органов тела существует понятие системы очистки.
Кровеносная система выносит лишние вещества. Лимфатическая система помогает организму избавляться от клеточного мусора. Но долгое время было непонятно, как с этой задачей справляется мозг, потому что у него нет обычной лимфатической системы. Несколько лет назад исследователи обнаружили довольно необычный механизм. Во время сна структура мозга может немного меняться, пространство между нейронами увеличивается, клетки как будто слегка раздвигаются. И это создает дополнительное место для движения жидкости. В этот момент активируется так называемая глимфатическая система. Спинномозговая жидкость начинает активно циркулировать между клетками мозга. Она проходит через ткань мозга и буквально вымывает накопившиеся продукты обмена. Это похоже на ночную систему очистки. Днем мозг работает, ночью он частично переключается на обслуживание собственной инфраструктуры. И среди веществ, которые удаляются во время этого процесса, есть один особенно известный белок – бета-амилоид. Он может накапливаться между нейронами и со временем образовывать структуры, связанные с нейродегенеративными заболеваниями. Исследования показывают, что во время сна его удаление происходит значительно активнее. Это создает довольно интересную картину. Пока человек спит и кажется полностью неподвижен, внутри мозга происходит активное движение жидкости. Она проходит через сложную сеть тканей и вымывает молекулы, которые накопились за день. Можно это представить как ночную уборку после интенсивной работы. Самое любопытное в этой системе, что она почти не работает во время бодрствования. Когда мозг активно обрабатывает внешние сигналы, пространство между клетками уменьшается, и поток жидкости становится гораздо слабее. Получается своеобразный компромисс. Мозг может активно взаимодействовать с окружающим миром или может эффективно очищаться. Но одновременно делать и то, и другое ему трудно. Именно поэтому для этой задачи нужен особенный режим. Состояние, в котором внешняя активность временно снижается. Сон, но очистка – лишь одна часть происходящего ночью. Пока мозг избавляется от накопившихся отходов, он одновременно занимается другой задачей. И она связана не с химией мозга, а с чем-то гораздо более личным – с нашей памятью. Каждый день мозг сталкивается с огромным количеством информации, разговоры, лица людей, новые идеи, случайные детали, на которые мы даже не обращаем внимания. Если бы все это сохранялось в памяти без изменений, мозг быстро оказался бы перегружен. Но этого не происходит, потому что память работает не так, как архив. Она больше похожа на систему отбора. И значительная часть этой работы происходит ночью. В лабораториях нейробиологии иногда наблюдают за активностью мозга животных во время сна, и они заметили любопытную вещь. Во время сна некоторые группы нейронов начинают воспроизводить те же паттерны активности, которые возникали днем. Как будто мозг прокручивает состояние заново, иногда в ускоренном режиме. Эта активность часто начинается в области мозга, называемой гиппокампом. Гиппокамп играет важную роль в формировании новых воспоминаний. Днем он работает как временное хранилище опыта. Сюда попадают события, которые происходят с нами в течение дня. Но эта память еще нестабильна, она может исчезнуть. Ночью ситуация меняется. Во время сна гиппокамп начинает перерабатывать информацию в другие области мозга, прежде всего в кору. Этот процесс называют консолидацией памяти. Воспоминания постепенно переходят из временного хранилища в более устойчивую форму. Иногда этот процесс можно наблюдать буквально. Нейронные паттерны, связанные с определенными событиями дня, повторяются снова и снова, как будто мозг проверяет их, укрепляет связи между клетками. Но консолидация – только часть ночной работы. Память формируется не только через сохранение, она формируется через отбор. Можно представить, что мозг каждую ночь сортирует информацию. Некоторые события получают приоритет, связи между соответствующими нейронами усиливаются. Другие воспоминания постепенно ослабевают, они становятся менее доступными или исчезают совсем. Этот процесс может показаться странным. Интуитивно кажется, что память должна сохранять как можно больше информации. Но для мозга это неэффективно. Если все помнить одинаково хорошо, ориентироваться в опыте становится гораздо сложнее. Поэтому ночью мозг решает, что стоит сохранить, а что можно отпустить. Одни нейронные связи становятся сильнее, другие ослабевают. Сеть памяти постепенно перестраивается. Получается любопытная картина. События происходят днем, но структура воспоминаний, которая превращает их в историю нашей жизни, формируется ночью. Каждую ночь мозг немного переписывает собственную карту опыта. И это касается не только фактов или знаний. Есть еще одна система, которая активно меняется во время сна. Она связана с тем, как мы переживаем события, с нашими
эмоциями. Иногда достаточно одной ночи, чтобы беспокойство стало немного слабее. События остаются в памяти. Мы по-прежнему помним, что произошло, но ощущение уже другое. То, что вчера казалось почти невыносимым, утром воспринимается спокойнее. Иногда разница едва заметна, иногда довольно ощутима. И это не просто субъективное ощущение. Исследования показывают, что во время сна мозг действительно продолжает работать с эмоциональными воспоминаниями. Представь, что в течение дня происходит событие, которое вызывает сильную реакцию, конфликт, испуг, неловкая ситуация. В этот момент активируются структуры мозга, связанные с обработкой эмоций. Одна из этих – миндалина. Она участвует в формировании реакций страха и тревоги. И когда событие эмоционально значимое, сигнал миндалины может быть довольно сильным. Когда человек засыпает, мозг не просто отключает эти воспоминания. Во время REM-фазы некоторые из них снова активируются, но в измененных условиях. В этот момент уровень одного из стрессовых нейромедиаторов, норадреналина, значительно снижается. Это создает необычную ситуацию. Мозг может повторно активировать воспоминания, но без той же интенсивной стрессовой реакции. События как будто просматриваются заново, только уже без прежнего эмоционального напряжения. Со временем это позволяет отделить сам факт произошедшего от первоначального эмоционального всплеска. Воспоминание остается, но его эмоциональный вес постепенно меняется. Иногда это можно заметить на собственном опыте. Вечером какая-то ситуация может казаться очень неприятной. Мы прокручиваем ее в голове снова и снова, но утром отношение к ней может стать более спокойным. Не всегда, но довольно часто. Нейробиологи предполагают, что именно такие процессы могут лежать в основе эмоциональной стабилизации. Во время сна мозг продолжает работать с переживаниями. Он словно повторно обрабатывает события, постепенно снижая интенсивность реакции. Это может быть одной из причин, почему нарушения сна сопровождаются повышенной тревожностью. У людей, у которых нарушена REM-фаза, эмоциональные воспоминания могут сохранять слишком высокую интенсивность. И тогда мозгу становится труднее возвращаться в состояние равновесия. Ночь, возможно, выполняет еще одну функцию. Она помогает переживаниям постепенно занять свое место в памяти. Но эмоциональная переработка – не единственное странное явление, которое происходит во время сна. Иногда мозг идет гораздо дальше. Он начинает создавать целые сцены, истории и события, миры, которые никогда не существовали. Иногда ночью мозг создает целые миры с улицами, людьми, разговорами, иногда даже с сюжетом. И все это происходит без единого внешнего сигнала. Глаза закрыты, уши почти не реагируют на окружающие звуки, тело неподвижно. Но внутри мозга возникает полноценный опыт. Возможно, именно поэтому сны всегда так интересовали художников и писателей, от Достоевского до Борхеса. Человек может идти по знакомому городу, разговаривать с кем-то, переживать страх, радость или удивление, и в этот момент все кажется абсолютно реальным. Интересно, что во сне редко возникает ощущение, что происходящее – иллюзия. Даже самое странное событие воспринимается как нормальное. Можно внезапно оказаться в другом месте, можно встретить людей, которых давно не видел. Иногда логика происходящего полностью нарушена, но мозг все равно принимает эту реальность. И если посмотреть на активность мозга во время сновидений, становится заметна любопытная деталь. Работают те же нейронные сети, которые участвуют в воображении, планировании и моделировании будущих ситуаций. Некоторые исследователи предполагают, что сновидения могут быть своего рода симуляцией. Мозг как будто создает сценарии и проверяет возможные реакции. Иногда это ситуация опасности, погоня, падение, конфликт. Есть гипотеза, что такие сны могут играть роль тренировочного механизма, внутренняя система, позволяющая мозгу проигрывать потенциальные угрозы без реального риска. Но не все сновидения связаны со страхом. Иногда они выглядят как неожиданные комбинации идей. Известны случаи, когда решения научных задач приходили людям во сне. Например, химик Август Кекуле рассказывал, что идея структуры бензольного кольца возникла у него после сна, в котором он увидел змею, кусающую собственный хвост. А то, что приснилось Менделееву и что из этого вышло, вы и сами знаете. Конечно, такие истории не означают, что мозг автоматически решает сложные задачи ночью, но они показывают, что во время сна мозг может по-новому комбинировать информацию, связывать идеи, которые днем не казались связанными. Ночью мозг не просто отключается, он очищается, перестраивает память, работает с эмоциями. Иногда запускает целую внутреннюю симуляцию реальности. Словно внутри черепа существует отдельная лаборатория, где мозг может свободно экспериментировать с опытом. Но если сон выполняет столько разных задач, возникает следующий вопрос. Почему тогда у разных животных он устроен так по-разному? Некоторые виды спят почти весь день, другие всего несколько часов. И все же полностью отказаться
отказаться от сна не может почти никто. Есть животные, которые не могут позволить себе роскошь полноценного сна. Например, дельфины. Им нужно постоянно подниматься к поверхности, чтобы дышать. И если они полностью потеряют сознание, они просто утонут. Поэтому их мозг нашел необычное решение. Во время сна у дельфина отключается только одно полушарие мозга. Другая половина остается активной. Она продолжает контролировать дыхание, движение и окружающую среду. Такой режим называется однополушарный сон. И в этот момент один глаз дельфина остается открытым. То есть буквально половина мозга спит, а другая половина наблюдает за миром. Через некоторое время роли меняются, засыпает другое полушарие, а первое возвращается к работе. Похожий механизм существует и у некоторых птиц. Например, у уток. Когда стая спит на открытой воде, птицы на краю группы часто держат один глаз открытым. Полушарие мозга, связанное с этим глазом, остается активным. Оно отслеживает возможную опасность, в то время как другая половина погружается в сон. Эта стратегия дает серьезное преимущество. Животное может отдыхать, не теряя полностью контроль над окружающей средой. С эволюционной точки зрения это почти идеальное решение. Никакой полной уязвимости, никакой полной потери сознания. Но есть одна деталь, которая делает эту историю особенно странной. Люди так не могут. Наш мозг не умеет по очереди отключать полушария. Когда мы засыпаем, сон постепенно захватывает всю систему мозга. Это означает, что человеческий сон устроен иначе. Если бы наши мозговые процессы позволяли выполнять важные функции по очереди, эволюция, вероятно, воспользовалась бы этим. Но вместо этого мозг человека каждую ночь погружается в состояние почти полного отключения от внешнего мира. Снижается реакция на звуки, ослабевает контроль над телом, сознание исчезает. С точки зрения выживания это выглядит как очень рискованная стратегия. И все же именно оно закрепилось у нашего вида. Те процессы, которые происходят во время человеческого сна, требуют работы всей системы мозга одновременно. Их невозможно выполнить частями. Но тогда возникает еще один интересный вопрос. Если сон настолько важен для мозга, почему разные животные тратят на него совершенно разное количество времени? Некоторые виды спят почти 20 часов в сутки, другие всего несколько. Если посмотреть на разные виды животных, возникает еще один факт. Они спят совершенно разное количество времени. Жираф может обходиться примерно 2 часами в сутки. Лошадям достаточно 3-4, а вот летучие мыши могут спать почти 20 часов. И это выглядит странно. Если сон выполняет фундаментальную биологическую функцию, можно ожидать, что его продолжительность будет примерно одинаковой, но реальность оказывается намного сложнее. Например, хищники спят гораздо больше травоядных. Лев может прожить во сне до 16 часов в сутки, а животные, которые постоянно находятся под угрозой нападения, обычно спят немного меньше. Это выглядит как компромисс между двумя силами. С одной стороны необходимость сна, с другой необходимость выживать. Например, дельфины в период рождения детенышей временно обходятся без полноценного сна и могут оставаться активными несколько дней подряд. Но даже в этих ситуациях мозг все равно не полностью отказывается от сна. Он просто распределяет его иначе. Короткими эпизодами, частичным отдыхом. Это важная деталь. Эволюция может менять форму сна, но она не может отменить саму необходимость сна. Даже самые малоспящие виды в итоге все равно компенсируют это. Их фазы сна становятся более интенсивными, мозг словно пытается наверстать процессы, которые невозможно отменить. Это заставляет посмотреть на сон немного иначе. Возможно, сон — это не просто поведение, не просто привычка организма и даже не просто отдых. Скорее, это неизбежный биологический цикл мозга, как дыхание или обмен веществ. Эволюция может менять его продолжительность, менять структуру, менять форму. Но полностью убрать сон она не смогла ни у одного сложного вида. И это говорит о том, что в глубине мозга существует процесс, который невозможно обойти. Но иногда эта система все-таки ломается. И есть редкое заболевание, при котором мозг буквально теряет способность спать. И тогда становится видно, насколько опасно отсутствие сна. Считается, что сон и бодрствование — это два разных состояния. Либо человек спит, либо он бодрствует. Но иногда мозг показывает, что граница между ними не такая четкая. Иногда разные режимы работы мозга накладываются друг на друга. И тогда возникает очень странное состояние. Одно из них — лунатизм. Лунатик может вставать, ходить по дому, открывать двери и иногда даже выполнять сложные действия. Но при этом он остается в состоянии сна. Сознание почти не участвует в происходящем. Утром человек чаще всего ничего не помнит. С точки зрения нейробиологии это выглядит как своеобразный сбой архитектуры сна. Часть мозга остается в глубоком сне, но двигательные системы активируются. Тело начинает действовать, пока сознание все еще отключено. Есть и обратная ситуация. Она называется сонный паралич.
В этом случае человек уже проснулся, сознание активно, но тело все еще остается заблокированным механизмом мышечного паралича, который обычно работает в режиме REM-фазы. Человек не может пошевелиться, иногда даже говорить. Это состояние может длиться несколько секунд или минут и часто сопровождается очень реалистичными ощущениями присутствия кого-то рядом или странными визуальными образами. Эти переживания иногда кажутся настолько реальными, что в разных культурах их интерпретировали как встречи с духами или другими существами. Но нейробиология объясняет их намного проще. Мозг просто продолжает генерировать элементы сна, даже когда сознание уже проснулось. В обоих случаях происходит одно и то же, разные режимы мозга начинают работать одновременно. Часть системы уже в бодрствовании, другая часть все еще в режиме сна. Это показывает важную вещь. Сон и бодрствование – это не два жестких состояния. Это сложная система переключения между разными нейронными режимами. Иногда эти режимы накладываются, иногда дают сбой, но в норме мозг все же умеет поддерживать баланс между ними. Однако существует редкое состояние, при котором эта система почти полностью разрушается, и тогда мозг теряет способность спать вообще. Есть редкое заболевание, которое показывает, насколько фундаментален сон. Оно называется фатальная семейная бессонница. Это генетическая болезнь. Она связана с мутацией в гене, отвечающим за структуру прионных белков. Из-за этой мутации начинает разрушаться небольшая, но критически важная часть мозга – таламус. И именно эта область участвует в переключении между состояниями бодрствования и сна. Когда таламус постепенно повреждается, мозг начинает терять способность входить в нормальные фазы сна. Сначала появляются трудности с засыпанием. Сон становится коротким и фрагментированным. Но самое тревожное начинается позже. Человек все еще может чувствовать усталость. Организм все еще нуждается во сне, но мозг уже не способен его запустить. Постепенно начинают проявляться другие симптомы. Нарушается концентрация, появляются проблемы с памятью. Со временем возникает галлюцинация и спутанность сознания. Затем начинает страдать автономная система организма. Нарушается регулирование температуры тела, учащается сердцебиение, меняется работа гормональной системы. Организм начинает вести себя так, будто его базовые механизмы управления постепенно выходят из строя. И все это происходит из-за одного процесса, из-за невозможности спать. Фатальная семейная бессонница почти всегда заканчивается одинаково. Через несколько месяцев или лет после появления симптомов болезнь приводит к смерти. И это происходит не потому, что поражен один конкретный орган, а потому что нарушается фундаментальная система регуляции мозга. Этот редкий синдром дает исследователям важную подсказку. Сон – это состояние, которое поддержит базовую стабильность нейронных систем. Без него мозг постепенно теряет способность координировать собственные процессы. Сознание становится нестабильным. Физиология начинает давать сбои, и вся система начинает распадаться. Но здесь появляется еще один вопрос. Если сон настолько важен для мозга, почему он устроен так странно? Почему каждую ночь мозг должен проходить через сложные циклы и фазы? Почему он не может просто выключиться и снова включиться, как компьютер? На первый взгляд кажется, что сон должен быть простым процессом. Если мозг устал, логично было бы просто отключиться, сделать паузу, а потом снова включиться. Но мозг не ноутбук, который можно закрыть и открыть утром. Причина в том, как устроены нейронные сети. Каждая мысль, каждое новое воспоминание, каждое обучение меняет силу связи между нейронами. Этот процесс называется нейропластичностью. Мозг постоянно перестраивает собственную архитектуру. Когда вы учитесь чему-то новому, разговариваете, запоминаете события дня, между нейронами формируются новые связи, а существующие связи становятся сильнее. И здесь возникает проблема. В течение дня эти связи постоянно усиливаются. Нейронные сети становятся все более активными. Если этот процесс продолжать бесконечно, система начнет перегружаться. Сигналы будут перекрывать друг друга. Шум будет расти, и мозг постепенно потеряет способность эффективно обрабатывать информацию. Именно здесь появляется роль сна. Одна из научных гипотез предполагает, что ночью мозг запускает процесс глобальной перенастройки синапсов. Это называется гипотезой синаптической гомеостазии. Смысл в том, что во время сна многие связи немного ослабевают, но при этом важные связи остаются относительно сильными. В результате мозг как будто перенастраивает собственную сеть. Сон — это не отсутствие бодрствования. Это то, что дает нам возможность учиться. Профессор Мэтью Уолкер. Можно представить это как систему, в которой каждый день добавляются новые линии связи. Если никогда не удалять лишнее, сеть быстро станет хаотичной.
Ночью мозг словно проводит ревизию, что оставить, ослабить или удалить. Без этого процесса мозг начинает терять способность усваивать навыки. Эксперименты показывают, что после длительного бодрствования ухудшается внимание, память и способность принимать решения. Нейронная сеть оказывается перегруженной. Сон возвращает ей рабочее состояние. Но даже эта гипотеза не объясняет все. Если сон действительно служит обслуживанием мозга, возникает следующий парадокс. Почему эволюция не сделала этот процесс быстрее? Почему каждую ночь мозг должен проводить часы в уязвимом состоянии? Если сон так важен, логично было бы сократить его до минимума, но этого не произошло. И это приводит нас к следующему вопросу, почему эволюция сохранила такой долгий и рискованный механизм. Практически все сложные животные спят, рыбы, птицы, млекопитающие. Даже многие насекомые демонстрируют состояние, очень похожее на сон. Это означает, что риск сна оказался меньше, чем риск его отсутствия. Человек, например, обычно спит около 8 часов. Это почти треть суток. С эволюционной точки зрения, это огромная цена. Треть жизни проходит в состоянии, когда организм почти полностью отключен от окружающего мира. Если бы сон выполнял лишь простую функцию обслуживания мозга, логично было бы ожидать более быстрый механизм. Короткую паузу, мгновенную перезагрузку. Но мозг почему-то требует много сна. Это может означать, что ночью происходит процесс, который нельзя ускорить. Процесс, требующий длительной изоляции от внешней среды. Когда мозг перестает обрабатывать сигналы реального мира и может сосредоточиться на собственных внутренних процессах. Возможно, сон — это не просто техническое обслуживание системы, не просто очистка и даже не просто перестройка нейронных связей. Возможно, мы смотрим на этот процесс с неправильной стороны. Если большинство сложных процессов мозга происходит ночью, то возникает странная гипотеза. Что если сон — это не второстепенное состояние? Что если именно ночь является главным режимом работы мозга, а бодрствование — лишь короткий промежуток между этими циклами? К этому моменту становится заметна странная картина. Ночью мозг делает очень многое. Он очищает себя от метаболических отходов, перестраивает нейронные связи, перерабатывает воспоминания, работает с эмоциями, иногда даже моделирует возможные сценарии будущего. Все эти процессы требуют одного условия – изоляции от внешнего мира. Днем мозг постоянно занят. Он обрабатывает звуки, изображения, речь, движения. Сигналы проходят непрерывно. Каждую секунду миллионы сенсорных данных требуют обработки. В таком режиме мозг в основном реагирует. Он отвечает на происходящее вокруг, решает задачи, ориентируется в пространстве, принимает решения. Но у этой активности есть цена. Поток внешней информации почти не оставляет времени для глубоких внутренних процессов, для перестройки нейронных сетей, для интеграции опыта, для долгосрочной стабилизации системы. Ночь меняет правила, сенсорные каналы почти полностью отключаются, мир становится тихим, и мозг впервые за сутки получает возможность сосредоточиться на самом себе. Возможно, именно поэтому сон устроен так. Он создает редкое состояние, в котором мозг может временно перестать обслуживать окружающую среду и начать обслуживать собственную систему, очистить накопленные продукты активности, отсортировать воспоминания, перестроить сеть нейронных связей, стабилизировать эмоциональные реакции. Если посмотреть на это под таким углом, возникает интересная гипотеза. Когда я впервые увидел эту идею в исследованиях сна, она мне показалась почти абсурдной. Обычно же мы считаем бодрствование основным режимом работы мозга. Но если все наоборот, днем мозг взаимодействует с внешним миром, а ночью он выполняет более важную для него работу по поддержанию собственной архитектуры. Если это так, возникает еще один вопрос. Если ночью мозг перестраивает себя, что именно он меняет в нас? Каждый день с нами происходит огромное количество событий. Разговоры, новые впечатления, решения, ошибки, мелкие детали, которые мы даже не замечаем, отдельные эпизоды, короткие моменты. Сами по себе они еще не образуют цельной истории. Мозг записывает информацию, но связь между событиями часто остается слабой. Иногда воспоминания выглядят как отдельные кадры, а не как связанный рассказ. Ночью ситуация меняется. Во время сна мозг начинает перепроигрывать нейронные паттерны, связанные с событиями прошедшего дня. Гиппокамп – область мозга, участвующая в формировании памяти, активирует последовательности нейронных сигналов, похожие на те, которые возникали днем. Но теперь эти сигналы соединяются с более широкой сетью воспоминаний. Новые события начинают связываться со старыми знаниями. Опыт постепенно встраивается в существующую картину мира. Можно представить это как огромную библиотеку. Днем в нее добавляются новые
книги, но только ночью библиотекарь начинает их расставлять по полкам, определять, где они связаны с уже существующими историями. Этот процесс постепенно формирует устойчивую модель реальности. Наше понимание мира, наши ожидания, наши привычные способы реагировать на события. И вместе с этим формируется нечто еще более сложное. То, что мы называем личностью. Набор воспоминаний, ассоциаций, эмоциональных реакций, моделей поведения. Но если значительная часть этой работы происходит ночью, возникает интересная мысль. Личность — это не фиксированная структура. Это система, которая постоянно обновляется. Каждую ночь мозг немного меняет архитектуру воспоминаний. Усиливает одни связи, ослабляет другие. Добавляет новые элементы в нашу внутреннюю модель мира. Поэтому утром человек может проснуться с ощущением, что вчерашние события воспринимаются иначе. Некоторые проблемы кажутся менее острыми, некоторые идеи становятся понятнее. Иногда появляются новые решения. Мы просыпаемся с той же биографией, но с немного измененной внутренней структурой опыта. И если личность формируется в этих ночных процессах, что тогда представляет собой наше бодрствующее состояние? Сознание кажется нам самым важным процессом мозга. Мы принимаем решения, планируем будущее, размышляем о себе. Кажется, что именно сознание управляет всей системой. Но если внимательно посмотреть на то, от чего зависит сознание, возникает такая деталь. Сознание опирается на устойчивые нейронные сети памяти. Чтобы воспринимать мир непрерывно, мозг должен постоянно поддерживать сложную структуру связи между воспоминаниями, знаниями и текущим опытом. И именно они позволяют нам чувствовать себя одним и тем же человеком из момента в момент. Но, как мы уже видели, значительная часть этих связей формируется и перестраивается во время сна. Ночью мозг усиливает, интегрирует новый опыт с прошлым. Когда человек долго не спит, начинают происходить странные вещи. Сначала ухудшается внимание, затем становится труднее удерживать мысли. Появляются ошибки восприятия, а спустя достаточно долгое время мозг может начать генерировать галлюцинации. Человек может видеть образы, которых нет, слушать звуки, которых не существует. Без регулярной ночной перестройки нейронных сетей мозг постепенно теряет способность поддерживать стабильную картину реальности. Можно сказать, что сознание похоже на сложную систему равновесия. Если ее долго не поддерживать, структура начинает распадаться. Гарвардский психиатр и нейрофизиолог Алан Хобсон в своей теории протосознания утверждает: сон является фундаментальным состоянием мозга, а бодрствование — это лишь его модифицированная версия как надстройка. Если смотреть на это с такой стороны, привычная картина может перевернуться. Что, если мы неправильно понимаем саму структуру человеческой жизни? Без сна сознание начинает распадаться. Эмоции становятся нестабильными, картина мира рушится. Это означает, что бодрствующее состояние зависит от того, что происходит ночью. Не наоборот. Мы думали, что сон — это пауза жизни. Но если самые глубокие процессы мозга происходят ночью, возможно, все устроено иначе. И бодрствование — лишь промежуток между сном. А каждый вечер, когда мы закрываем глаза, начинается настоящая работа нашего мозга.